Всем привет! Сегодня я вам покажу 5 моих фактов. Поехали! И первый факт обо мне, то что я очень, если честно, люблю игру в кот, почему-то лучше, чем день рождения. Это, наверное, потому что Новый год и зимой можно кататься на санках, во-первых. Во-вторых, тебе получается, можно заказать, да, можно тоже подарки как бы заказать. И, ну, не знаю, Новый год это очень празднично, но день рождения тоже не Новый год, я еще с ним путаю, я не знаю почему, но вот такая вот у меня ситуация. Второй факт обо мне это то, что я не люблю фиолетового цвета. У меня там шум, поэтому не обращайте внимания. Вот. Я не любитель фиолетового цвета. Я вот не знаю почему. Я раньше его вообще обожала. Теперь я его просто не люблю. А вы напишите, какой у вас любимый цвет. И уже третий факт. Привет, последний. Да. И это факт то, что мы скоро переедем, будем снимать в новой квартире. Поэтому ждите новый фон. Я то в комнате снимаю, то на подоконнике лайк. Кто еще не видел мои видео, лайк. Посмотрите, на моем канале есть такие. Да, про... я ведь вам сказала, что если вы хотите мой влоговый канал, то вы должны подписаться и поставить лайк. Пролайкать мои 2 видео. Вот мы с мамой думаем, создавать или нет. Конечно, я очень хочу. Вот. И да, кстати, я вот вам что рассказала-то. Я вот, в общем. И, кстати, да. Мой... 4-й факт! Я, да, и моя мама, ну, прям, прям слайм, моя мама вообще больше, чем я играю слайми. Я же, ну как, ну она просто тоже любит слайм, типа, ой, давайте, короче, вот, я очень люблю тоже слайм. Тоже ставьте лайк, если вы хотите видео про слаймы. У меня вроде уже 2 таких видео. Может быть, одно такое. Ну ладно, в общем. И последний мой факт обо мне. Я просто все это рассказываю. Но... Я... полюбил своего парня, соседа по моей партии. Да, он сейчас в шоке, но все зависит от меня. И вот, так что я реально прям покраснела, что ли я? Что я не покраснела? Блин, не знаю даже. Ладно, ребят, всем пока, до встречи в новом видео, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, а также нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Я за вами слежу, всем пока-пока!